Наступная станция вокзальная. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Вокзальная. Please, mind the closing doors. Переход до Черняков, Московской линии. Вокзальная station. Exit to the railway station and Площадь Незалежности. Transfer to the Moskovskaya line. Наступная станция Площадь Франтишка Богушевича. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Площадь Франтишка Богушевича. Please, mind the closing doors. Франтишка Богушевича station. Наступная станция Юбилейная площадь. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Юбилейная площадь. Please, mind the closing doors.
Автозаводской линии. Концевая. Цягнік далей не ідзе, калі ласка пакіньце вагоны. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з вагона не забывайце свае рэчы. Юбилейная площадь station. Transfer to the Автозаводской line. Last stop. Please leave the train. Please ensure you have all your belongings with you. Что мне надо? Иди нахуй. Только второго. Trzeba będzie to fizyka będzie polska to gotowe. Посадки нету. Посадки нету. Ребята, я этого поезд даже видел только что на флешка Пашевич. Стоял только что на станции. Так что сейчас этот поезд, я ребята, сейчас я говорю, дождусь. Это станция. Короче,